Привет, друзья! Меня плохо видно, но с вами Крутой Даня. И в этом видео, здрасте, мы будем снимать, конечно, долгожданную поездку на море. Да, мы вызвали такси, вот сели в такси, да. Темно немного в такси, поэтому мне будет плохо видно. Почему-то мы едем на море, меня вообще не видно, просто темный экран. Но мы едем на вокзал, ЖД вокзал, едем мы в Скадовск. Если вы спросите, почему так долго не было видео, а его не было, потому что я отдыхал, хотел потом хорошо настроиться, чтобы у нас получались хорошие видео. В общем-то, да, так, ну все так. Конечно, извиняюсь за качество видео, очень плохой экран, согласен. Попробую что-то сделать, добавить света, но пока так. В общем-то, мы вот уже подъезжаем к ЖД вокзал. Вот, я надеюсь, вам видно. Но меня точно не видно. Выходим вот уже. О, меня видно. Выходим сейчас. В общем-то, вот вокзал наш. Слышно голос тети, которая оповещает нам о поезде. Да. Извините, что я посмотрел вверх. Да. Просто там было кое-что интересное, что не знаю, но что-то было. Вот вокзал наш. Поезд уже слышно. Но я выключу телефон, чтобы у меня его не украли. Подойдем ближе к поездам, я вам его покажу. Ну, в общем-то, мы пришли на нашу платформу. Вот ждем поезда. Если вы думаете, что мы едем, что я еду один, то это не так. Вот еще есть мой папа. Да, он тоже со мной едет. Да, вы его первый раз увидели. Но я вам, может, немного покажу поезда. Вот один он поезд. Я не знаю, ли вам это будет интересно. И меня, наверное, не слышно. Может, очень плохо, но, в общем-то, вот. Но я думаю, тут нет ничего интересного, поэтому подождем нашего поезда. Я решил заснять утром, то, что мы... Поезд я хотел утром заснять, но, в общем-то, поезд как поезд, но тут есть одна особенность. Вот тут эти вот сиденья, они какие-то более интересные. Меня, наверное, плохо слышно, потому что поезд громыхает очень. Да, сейчас я вам покажу, как там у меня все сверху. В общем-то, моя кровать, ну такая, ну нормально, чистая, все. Я тут еще, ну не я, папа мне прикрепил такие вот штуки, да, и еще кофту вот так нацепил. Ну, окошко там такое окошко вот, видите, ну там всякое разное. Ну, наверное, на этом наше первое видео закончилось. Всем пока, с вами был Крутой Даня. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео.